Сегодня чудесная погода. Всю ночь лил дождь. А сейчас это 11 часов. Бьют колокола. Они отбивают каждый час и полчаса. Я даже сегодня купила цветочки и посадила их сюда. Анютины глазки. Солнышко. Нагорело там снег. Но скоро, наверное, растает. Красота сегодня на улице. Чудесно. Просто замечательно. Здесь я посадила розмарин, чтобы он остался. И здесь тоже посадила Анютины глазки. Еще у меня тут огород. Зеленый лучок. Потому что зеленого лучка здесь вообще не найти. И вот такие красотки. Красоточки. Я разжигаю камин. Так, он почти разжегся. Да, хорошо горит. Еле разожгла ее сегодня. И вот сегодня мы опять почитаем посиделки у камина. Давным-давно, в годы полной сомнений молодости, я встретила умную, независимую, талантливую и интересную женщину лет 75, и она поделилась со мной потрясающей житейской мудростью. Она сказала: лет в 20-30 мы изо всех сил стараемся стать совершенными, потому что нам очень важно, что думают о нас люди. После 50, наконец, мы чувствуем себя свободнее, решив, что нам не важно, кто там что о нас думает. Но освободиться полностью не удается, пока не исполнится 60 и даже 70, когда осознаешь, наконец, раскрепощенную истину. Никто о вас не думал и не думает вообще. Не думали, не думают, никогда не будут думать. Люди прежде всего думают о самих себе. Их не волнует, что ты делаешь и хорошо ли ты это делаешь. Им просто некогда об этом беспокоиться. Они поглощены собственными переживаниями. Вы можете на миг привлечь к себе их внимание, например, добившись грамотного публичного успеха или потерпев какое-то такое же громкое поражение. Но очень скоро они отвлекутся на то, что им интересно всегда, на самих себя. Хотя сначала может показаться, будто это ужасно и печально, что никому до вас нет дела, но это принесет еще и освобождение. Вы свободны, потому что все кругом слишком заняты собой. Так значит, можно делать, что хочешь? Можно быть, кем хочешь? Попробуйте то, что вам нравится, что вдохновляет. Творите и созидайте, что пожелаете, и пусть ваши произведения будут вопиющие, несовершенными, ведь с очень большой долей вероятности этого никто даже не заметит. И это просто шикарно. Элизабет Гильберт. Роберт Рождественский. Я в глазах твоих утону. Можно? Ведь в глазах твоих утонуть счастье. Подойду и скажу: здравствуй, я люблю тебя очень. Сложно? Нет, не сложно это, а трудно. Очень трудно любить. Веришь? Подойду я к обрыву крутому. Падать буду, поймать успеешь? Ну а если уеду, напишешь? Только мне без тебя трудно. Я хочу быть с тобою, слышишь? Не минуту, не месяц, а долго, очень долго, всю жизнь. Понимаешь? Значит, вместе всегда. Хочешь? Я ответа боюсь, знаешь.
Ты ведь мне, но только, ты ответь мне, но только глазами.